Ну, хочешь посмотреть? Кино називається. Вживую, прямой эфир. Да серьезно, снимки бывают потрясающие. Да. Ну, такого видео много кто снимает. Да. Особливо коли молнії, а то Да. класно. Он Це уже, по... Нема. уже попало. Да. Только держать негде поставить. Якщо б штатив був би, був класно. Ну, если была бы профессиональная камера. О, це ж. Особливо коли це молнія по всьому небу. Там. Представь, какие скрины. Ага. Було прикольно. Я снимал-то, когда разом надо мной так камеру поворачиваешь, мобильник в небо, и включаешь запись. Вот да. Ну класно, красиво. А потом на компьютере смотришь и делаешь снимки. Ух ти! Не Тільки попало, що. только чуть-чуть. Ой, блін. Там дерево первый мешает, там второй. Камера у меня больше туда повела. Вот это одна гроза, две сразу подряд. Вот сегодня уже 3. Туди. Могу тебе показать, если тебе интересно. У меня много есть видео с молнией. Я удаляю потихонечку. Сначала закачиваю YouTube, потом удаляю. Ну це, да, таки хорошо, YouTube зайшов і подивився. Прикольно. Мне ноутбук нужен для работы над видео. Кстати, я про грозы знаю много чего. Я, например, знал уже сегодня днем, что будет гроза. Ух ти. Берем в камере. Клас. Здесь вот. Да. Прикольно. Ну вот смотри, например, видел когда-нибудь такие тучи, такие как бы, как пар такие ну, белые, такие прям на тебя как бы двинут, такие сильно так. Та щось таке бачив. Ключевые. Да. Вот. Вот они начинают формироваться гроза. Они потом чернеют. А знаєш, от чого це утворюється молнія? І гром. Знаєш от чого? Ну, а чего? От того, що сталкується холодне повітря і гаряче. Не совсем так. Ну, циклон, кажется, циклон. Нет, смотри. Сталкуються. Вверху холодный воздух, внизу Ну да. прохладный. А в середине горячий воздух. Так называемая суперячейка. Если слышал, то кукурузник летит самолет, Да. и он резко падает, воздушная Ну да. яма. Так вот, в этом месте как раз и гроза может образоваться. И более того, смерчи и торнадо. Да, це точно. Я теж люблю просто таке дивитися. Или читати. Ой, Ой. затемнил себе. Руки устают держать все время. То уже все, закончился дождь. Я так не сказал бы. Ух ты. А видишь, красные. Да. Это этот. Ну, они более, мне кажется, опаснее. Красные. Белая обычная молния. Да. А красный це ж. Это зависит от температуры их. Раз красная, значит больше температуры, Ну по-любому. По-любому. Синяя, она как бы холодноватая. Холодновато, ну таке уж. Цей. Есть и фиолетовые, и розовые, и желтые. Ух ты, класс. Все прикол. Если то це самоліт входить в турбулентность. Для самолетов молния не опасна. Да. Самолет сделан так, чтобы молния ударила в хвост самолета и от его переда в землю. Ох, сейчас красота такая красная. Вот, на камере увидел. Класно. Це прикольно. О, вон тільки що як блиснуло. Так, надо останавливаться, а то я однажды наснимал больше 10 минут, потом тут как сверкануло, что камера ошибку поймала. Телефон перезагрузился и ни хрена не сохранилось. Поэтому я снимаю по 10 минут.
А, понятно. Можешь как-нибудь прийти ко мне. Угу. Будем кино смотреть. А яке кіно? А, ну, це я понял. Як кіно? Раз за один и раз за два. У меня их там много. Да? Понял. Если что, приду. Да, приходи.